Дамы и господа, вы посмотрите на этого кота, который принимает солнечные ванны. С виду может показаться, что этот парень очень заботливый, любящий, такой порядочный и вежливый кот, который безумно любит свою мамочку. Но это только с виду. На самом деле он такой ласковый, только когда ему что-то нужно. Но вот здесь на видео он очень сильно соскучился. А вообще он такой ласковый только единожды по утрам, когда хочет есть.